счастья в этой жизни не видала. Как только таких негодяев, как ты, земля носит силу, мои больше терпеть тебя нет. Пригнись! Ловко я в жизни с тобой не вижу. У всех как у людей, а у нас все развалилось, все потерял. Думала, нормальный мужик, говорили мне, ты, говорит, ему в глаза смотри, все на лице написано. Дура, наивная, что глазки прячешь? Куда побежал? Я тебе говорю, пригнись! Только боль с тобой и видела. Что ты мне всю жизнь испортил, а? Стыдно соседям в глаза смотреть, да что соседям? Да все знают, что ты такой, все! Как я тебя ненавижу! Только скажи, ну почему ты такая гадина? Ты хоть что-нибудь скажи! Пригнись! Я люблю тебя. Чайник выключи. Сейчас я покажу тебе такую любовь! Лучше береги! Любовь ему! Покажу ему любовь! По полной программе будет любовь! С антрактом на кофе в буфете! Дорогая, ты успокоилась? Ты что делать собираешься? Дорогая, не трогай! Дорогая! Соседи же смотрят! Ну прекрати вещи мои портить! Ну соседи же смотрят! Здесь же холодно! Что ж ты делаешь? Прости, милый. Ну, это был последний раз. Ну, последний. Ну, этого больше не повторится. Ну, все. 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 Чтобы духу твоего здесь не было! Любовь моя, я ушел. С кем не бывает. Да отнесу я этот чемодан и вернусь. Ты не слышишь, что ли? Я не прощу, сил у меня больше нет. Ладно. Всего доброго. Дура, ничего своей головой не понимает. Куриной своей головой ничего не понимает. А здесь тихо и спокойно. Но холодно. Да не так уж и холодно. Спокойно. Мужик, ты здесь не замерз? Нет. Я отдыхаю. Слушай, спасибо. Может тебе для сугрева что-нибудь предложить? Нет, спасибо. Иван. Палыч. Иван. Что, Иваныч-то? У тебя разливай. Эй, мужик, ты что-то совсем замерз? А ну-ка давай с нами. Нет, нет. По-моему, он нас презирает. Ну давай, ну хоть одну-то рюмочку пропусти, а. Жена из дома. По глазам вижу, что презирает. Ну давайте выпьем, мы ж добра вам желаем, а. Мужик, пойдем да выйдем. Что? Я за себя, конечно, не скажу, но вот Иван Иванович, он прекрасный человек. Может, не в то горло попало? Эй, мужик, ты, как там тебя? Я сразу заметил. Что-то у меня ненормальное. Я еду по работам к мужикам в гора. У меня под глазом перманентный бланш. А моя натолока, а ветер и броня. Не видала в жизни толка, полюби меня.
где он? Шамбалу ищет. Где, в лесу? Там он ее точно не найдет. Шамбала! Явился. Как я тебя ненавижу. Это был последний раз. Я сама тебя убью. Сходи в магазин. Эй, мужик! В дом! Ты куда идешь? В тот, по-моему. Как у тебя дела? Че, мужик? Ну чего? Ну ты куда? Ну подожди, мужик! Ну подожди, не пиздал, что надо!